Диман, Да, говори. слушай, ну мы только вот выезжаем. Минут через 20 будем у тебя. Хорошо. Ага. Готовимся. Все, давай, пока. Тормози, тут вообще дорога плохая, не знаю. Мы едем там, где побоялась ехать Нива. Там идет По деревенскому бездорожью. Ты смотри, какой мостик, я хочу на нем потом сфоткать. Дальше не проехать. Да. Я, короче, вот здесь вот скользил за тобой. Вон, видишь, я навозил. Вообще нереально. Можно продвинуться немного туда, на Пойдем А вы готовы тачку здесь оставить? А что, нельзя? Опасно? Да не, я бы оставил. Почему? А чё, оставим? Видят люди. Чего, кстати, спрашиваешь тогда? Ну давайте Есть оставим. два варианта. Либо пешком, но я все равно поеду на машине, потому что лодка и все такое. Либо вы пешком, либо вы С тобой в лодке. Марсом сзади, короче, едете. Чем с этой стороны? Тихо! Мое место Маш, ну ты беспредельщик. Держи. по этой дороге наш мы не ездили. Да? Не, конечно. Наверху есть еще одна дорога. Перегрызли дерево, смотри. Пьет. Ну чё, как тебе? Марс, иди сюда. Марсель, на. Марс, на. Марсик, на. Марсик, иди сюда. Вообще не рубит. Складывали.
Минус 13 было, да? Прям жестко. А вы говорите. Уже это Дима это говорил, говорит, телефон говорит, искал. Опыт растет на глазах. Естественно. Давай еще это так же. Машина у вас три. Так, это я сейчас сюда все беру. Он вторую бутылку, наверное, вообще выкинул. Он Дима плывет. Дима Ледокол. Вчера сидели, холодно было, но вчера еще солнце было, очень классно. Побежал встречать Диму. Может, отойти. Я понимаю, что это не кровавая палочка. Пилить там от Бобровскую можно? Кого? Пилой? Да. Ой, извини, попили. О, клево как. Офигеть, жена. Попробуй, наступи на нее. Еще не рано. Не рано. Может, напополам, и потом на... Так давай сейчас, подожди. Сначала, и чтобы хлеб был, и немножечко этого, чтобы уже, так сказать, А нам может начать. хлеб сверху положить? Вон, Димка идет. Клёвый сейчас будет. Что-то бекон долго жарится уже, надо следующий закидывать. Давай вот мне вот сюда, на него. Он еще не прожарился. Убери Как отсюда. он не прожарился? Хоть сырое ешь. Сало. Собака. Домашняя. Лепешки еще уберите. А я да, сейчас я попробую еще Магию нарушает рыбалка. Ой. Так, кому не хочет?
мечты. Я сделал свекольный хлеб. Он как бы снаружи как черный, а разрезаешь, он розовый, как пряник такой, типа. Прикольно, слушай. Короче, вместо И воды вкус, сок, да? вот этот вот такой приторный свекольный вкус, его когда пропекся, он исчезает. Но чуть-чуть такой остается вкус, но уже прям нормально. Сейчас надо сверху дать углей. Хотел ее знаешь, Мои руки воняют. Пальцы вообще не чувствую. Прям завернуто. Смотри, так красота. Пойдем закат посмотрим. Хотел бы идти далеко. Очищаешь. А возьми, хочешь, возьми вот одну штучку себе. С нами ездить. Не знаю. Вас от дурака, что Щука. Вот вчера, Лёх, кстати, мы обсуждали ситуацию. И я ему сказал, что... Лёха сказал, что я вот не прав был. Ой, да. так, слушай. Марс, мы молодым поехали. Так поздно вышли, насиживались. Мы что-то раз уже 4 Застрял тут вообще в жопе, бля, не могу выехать. Да вот где вот этот вот на луга ехать, вот вдоль железки, тут, короче, овражек вот в нем, блядь. У тебя нет техники, чтобы помочь? А так у тебя, может, кто-то сможет что-то? А тут, короче, жижа, и я на мосты, короче, сел, а она в колею упала. И все, блядь. Короче, чем круче джип, тем дальше идти за трактором. Ну а так, скажи мне, кому можно обратиться-то? Может, кто-то другой мне сможет помочь?
Дорогая, что произошло с тобой? Плохая деревня, ни у кого нет трактора. Тебе самому уже пора завести трактор. Кстати, да. Вы единственный трактор на деревне. Не, они есть. Но. Ого! Что-то он переборщил. Как мы их потащим сейчас, блин? Берег голову тащишь. Ну да. Подмышки вот и все. Бревна. Ну, я думаю, они подходят. По глубине, да? Судя. Ага. Так, надо было сначала тут подменьше. Доски, да. Так, ну мы их дотащим. По крайней мере, если что, костер сделаем. Дотащим же. Ну, блин, придется как-то тащить, я не знаю. Свет, ну мы пошли. Мы вернулись. Стало прохладней. Надеемся, сейчас нас грязь отпустит. Давай! Почти. Давай сюда подложим. О, надо бы поближе, может, к колесу, Дим, прям в контакт. Там вообще, там полметра глубины. Оно висит, Дим. Ты, короче, мы висим. Два бревна? Ее сдвинуть вообще палку, понимаешь, она не двигается. Ничего там не соскочит. Смотри, на колесо оно должно подниматься. Ну идет потихоньку. Ага, ага. Все, давай туда бревно пробовать засовывать. Оно прям на нем буксует, Диман. Оно на нем буксует. Сука, а чё, почему? Сидит, потому что контакта нет, она не может на него опуститься до конца. Дим, дымит, дымит. Стой, стой, стой. Вот это шлифует бревно. Либо попробовать еще поддомкратить и это. А где бревно? Оно с той стороны, вон, видишь? И она из-за него выехать не может сейчас. А оно уже почти выходит. Приехали домой. Дети нас не узнали. Не больно, да.
ванночку сделать горячую для ног. Делаешь мне? А, Самое.